Приветствую вас, мои дорогие зрители. Давайте посмотрим такой вопрос. Что стучит в мою жизнь? Что стучит в мою жизнь? Что стучит в мою жизнь? Давайте посмотрим закрытым способом. Ну, какие-то примирения, если с кем-то вы были в ссоре, в вашу жизнь врывается много путешествий, поездок, примирений, если с кем-то вы поссорились. Так что вы, кстати, об этом думали, куда-то съездить в путешествие. Так, вы сами вышли королевой пентаклей, женщины денежные. Но что еще хочу сказать? Так, что стучит еще в вашу жизнь? Что стучит еще в вашу жизнь? Ну, какой-то был конфликт, какие-то были разрушения. Но вы их победили, вы закрылись. Какие-то враги, такое ощущение, что-то вам тут, может, наговорили что-то про вас, и вы от них закрылись. Но здесь какой-то обитает мужчина, некий король мечей, который на вас магичит, что ли, как-то воздействует. Будет медленно к вам пробиваться и позовет куда-то отдыхать. Да, мои хорошие. Пишем, принимаю волшебную карту тройки кубков. Заряжаемся такими колодой, такой картой. Можно также сделать скриншот и сделать карту талисман. Также подписываемся на мой канал Таро Ведьмочка. Обращаемся на личные консультации. Пишем в WhatsApp. И буду я вам очень рада. Всем всего хорошего.